E wow. Добрый вечер, доктор Зеленкин. О, привет, А что вы робите? Так что я улучшаю загадковый и таемничий свет травы. Сегодня на прогулке было так интересно назирать за им, что я навод вырешил зазернуть в энциклопедию и доведаться то и все про траву. А что я таемничего? Звучайное зеленое. Ты помоляешься, моя дороженька. Вось, гляди. Ой, да это ж мураши. А что я на тут робить? Живут? Мусит неподалеку их дом, мурашник. Приглядьте, каждый занятый справой. Один еще только тебя жить на пошуке, а другий вунь уже нашел нечто и тягне добычу, старается. Глядите, глядите, а вунь павучок. Какое у его прихожие павутиня, а? просто шедевр. А вунь, глянь, кто? Гэта конік, ад ночы я спрабавала злавіць коніка. Ён такі спрытны, скок і зусім не відаць яго. Так, конікі умеюць гуляць у хованкі, яныны ж зялёныя, Маскіраўка! Божже карака! Яна такая модніца! Божже каралка, паляціна Нека, там твае дзеткі. Доктор Зеленкин, а чему божья коровка не ховается? Потому что и она никого не боится. А чему? Бо она горка и своим червоным колером попереджвая. Не хапает тебе не, я горкая. Вот хитруля. Свет насекомых вельми-вельми текавы. Я ж ранее николи траву не разглядывала, вот и не ведала, а теперь буду проглядаться. Треба быть тикавыми, мои сябры, и тогда раскрыться шмат таемниц природы. У-у-у, напевно, жихары травы избираются спать. И нам самый час. Добра ночь, мои дороженькие. Бывайте, операция на мультфильм. Обовязково.